А сейчас я приглашаю к микрофону костюм Олесю, участницу под номером 2. Наверное, мало кто когда то задавался вопросом, кто такая Снегурочка и какая она. В чем-то мы с ней похожи. Один умный человек сказал, единственное, в чем схожи люди, в том, что все они разные. Я уникальна. Более того, я девушка. Я редко живу логикой, а больше эмоциями и чувствами. Меня легко очаровать искусными речами и красивыми песнями. Я люблю людей и боюсь одиночества. Я не наивна, наивно, все принимаю на веру. Но в моей, казалось бы, слабости моя сила. Я люблю жизнь, и она отвечает мне тем же. У меня нет вредных привычек. Мне бывает беспричинно грустно, и я могу поднять себе настроение, просто съесть кусочек шоколада. Я заряжаю людей хорошим настроением и дарю улыбки. И это, это огромное счастье. Только ради этого можно и нужно жить. Я хочу встретить настоящую любовь. Человека искреннего и заботливого. Для меня любовь — это ценность. Это цель и смысл моей жизни. Бог дал мне жизнь. И ее нельзя прожить рядом. Спасибо, Господи, что я такая, какая я есть. Я разная и непредсказуемая. Спасибо тебе, что я могу радоваться каждому дню и учиться на своих ошибках.